Друзья, тут, короче, не клюет. Хочу чуть ниже по течению спуститься. Вроде все собрал. Пойдемте. С собой взял решетки, потому что там тоже скользко. Еще надо подняться, потом спуститься. Фу, тапочки неудобные, скользкие. Фу. Опа, стоямба. Уже тяжело, давно не выходил на рыбалку. Сейчас. Ежевика. Отстаньте от меня. Фу, колючки. Ой, ежевика такая колючая. Ху-ху-ху. Весь исцарапался. Надеюсь, сегодня будет видео удачное. Такое место. Тут хотя бы можно половить на проводку. Есть, есть, друзья, есть, есть. В этот раз есть, друзья. Ух ты! В этот раз есть. Ох-хо-хо-хо. Ой-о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 й, аккуратно, аккуратно. В этот раз есть, друзья, есть. В этот раз есть. Наконец-таки есть, друзья. Наконец-таки есть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Опа! Друзья, есть. В этот раз я поймал. Вот так вот меня видно, друзья. Вот она, Мариночка. Вот мой локоть. Вот Мариночка. Хорошая Маринка. А, друзья? Ташкентская Маринка. Мариночка какая красивая. Красота. Сразу опускаем. Мариночку нашу. Друзья, пускай плывет. Класс. Это просто кайф, друзья. Это кайф.